Опалене війною. Чернігівка Тетяна Баженова добре знає, що таке війна, бо пережила страшне лихоліття, і події Другої світової закарбувалися в її пам'яті на все життя. І тому вона, розуміючи складні реалії часу, хоче передати всім нам свої життєві настанови, а ще ознайомити з власною творчістю, яка є унікальною не тільки в нашому краї, а й в Україні. І таким чином. Показати, що багато труднощів у житті можна подолати, несучи в серці надію, віру і любов, любов до ближнього, до найрідніших людей, любов до землі. Так, Тетяна Баженова любить цю землю, на якій живе, любить Чернігів, бо вже більше 30 років живе тут, хоча родом вона з Росії із далекого Ленінграду. Саме в цьому місті її і зустріла війна. Мы не видели детства. Но ну, вы знаете, вот когда мы были у куацы в Кировской области, мы ходили из дома в дом и просили, кто что из жителей может дать для фронта. Кто давал валенки, кто давал варежки, кто давал платки. В общем, кто что мог давал. И мы вот это все собирали и несли в школу. А в школе паковали посылки для фронта. Вот этот раз забудешь... Колоски собирали. Мы все делали, мы знали, что наш маленький труд, он тоже нужен. Что мы должны что-то сделать для фронта. Мы и делали. Вот. И сейчас бывает страшно слушать вот эти сводки, когда идет война. Но тогда у нас был явный враг, фашисты. А сейчас больно слушать, как брат с братом дерется. Мы фактически родные люди. Как так могло случиться, что идет война? И в одном письме у отца с фронта есть такая фраза. Сейчас мы въезжаем на танке с генералом в освобожденный Ворошиловоград, это Руганск, и нас так радостно встречает население. И знал бы он, что ради чего они гибли, ради чего они отдали свои молодые жизни, и ради чего сейчас гибнут наши люди, наши парни. Это страшно подумать. Оставаться без отца, без отцовщины – это очень сложно. Татьяна Олексіївна знає, як це жити без батька. Адже в далекие сороковые годы её тату Алексей Антонович Ишимов, загинув на фронте. Отец погиб в сорок третьем году здесь, в градской области бывшей, это сейчас Луганская. Есть там город Сватово. Мы там часто бывали раньше на на могиле отца. Очень память хранят световчане, очень хранят память, ухаживают за могилами. И всегда нас встречали очень доб, добрым таким словом. И есть у отца в письме, вот я хочу, что освободили они какой-то населенный пункт, не указано какой. Все было разрушено, все было разграмлено. В общем, все-все было полностью разрушено. И представьте себе, на разрушенной церкви лежала Библия. Вот она. Отец поднял эту Библию и каким-то чудом переслал к нам ее в тыл и написал «Храните». Завет отца мы храним. Перших страниць немає, але це дуже старинна Біблія. А через несколько днів він погиб. Біблію спас, а сам, сам життя. Так, та війна забрала не тільки життя, а й очікування та перспективи. Адже батько нашої героїні був кандидатом географу економічних наук і мав великі сподівання у житті. Ну, он так верил во всех письмах, такая была колоссальная вера в победу, что мы обязательно победим, что обязательно победим, что я сейчас не совсем не похожу на того научного работника, каким был до войны. Он кандидат наук был, сугубо гражданский человек. А сейчас я не похожу, вон видите, и по, по фотографии, вот. ему было, когда он погиб, всего 31 год. 31 рік. Війна почалася, в 29. 27 У 27-ті він був кандидат наук, закінчив в університет. У нього була велика дорога в житті, але все перервала війна. І вместе з нею прервало і наше дитинство. Отож Тетяна Баженова пройшла через страшні випробування війною, як і багато хто з її ровесників. Тому добре знає ціну миру на землі. А після війни треба було жити далі. Вона отримала освіту у Казанському хіміко-технологічному інституті, а потім зустріла свого коханого чоловіка Миколу Івановича, який був військовослужбовцем. Згадує Тетяна Олексіївна, що нелегко було плекати жіночу долю по маленьких містечках, де проходив службу її чоловік. Але вона встигала і добросовісно працювати, і виховувати дітей та ще й побут домашній влаштовувати, а також займатися рукоділлям. Що додавало наснаги у трудових буднях і душевного спокою. Такий спосіб життя згартовував та був особливим. Не випадково ж у жінки народився вірш про долю офіцерських дружин. Зараз я небольшою стихотворение розкажу називається офіцерським жонам. Це нам. Потому що ми пройшли по маленьким точкам, по маленьким гарнізонам і вот. не роптали. Це небольшое. Мы вместе с вами все прошли невзгоды, подъемы, трудности, ухабы на пути, отдали лучшие и молодые годы, дипломы, должности и девичьи мечты. Мы службу Родине несли по-женски свято, создав надежный постоянный тыл и облегчали ваши трудности, ребята, чтоб дом всегда желанным, светлым был. Ведь в маленьких точках, вы понимаете, привозная вода. Детей в школу и на работу. Грузовые машины, так называемые кунги, крытые сверху и брезентом, и там лавки. И мы это приносили, как будто бы так и надо. У нас не было такого, что хотим, не хотим. Это просто было слово «надо». И мы вот с этим словом «надо» прошли вместе с мужьями рядом. Всю свою життя. Професійне становлення Тетяни Баженової відбувалося в різних місцевостях і в різних колективах. Була вона завідуючою агрохімічної лабораторії, інженером по випробуванню ракетного палива та гальванопокриття, пам'ятає і нелегку працю на фільтрувальній станції. Та де б не працювала, всюди була відповідальною і порядною людиною. Коли ж разом із сім'єю переїхала жити до Чернігова, Довго не могла знайти тут роботу. Я благодарна директору в НІІМСУ, ступі Владимира Івановиче. Це перший чоловік, який притягнув мені руку. І я там працювала От. Ну, і в канцелярії. Наступні роки я працювала тут, в однієї кадрів. У любові та злагоді прожила Тетяна Олексіївна разом зі своїм чоловіком Миколою Івановичем більше 50 років. Та нещодавно його не стало, і тепер жінці дуже важко без нього. Єдиним порятунком і душевною розрадою залишається творчість. Скільки себе пам'ятає ця людина, вона завжди займалася рукоділлям, плела, вишивала, створювала макроме, але улюбленою справою для неї все ж стало мистецтво печворку, тобто шитво із клаптиків тканин. Цим займається вже близько 15 років. Що ж підштовхнуло до такого вподобання? А маэстрыня Залюбки нам про це розповіла. Мы когда стали уже переезжать сюда, у меня накопилось много ненужных вещей. И я случайно у нас у Коли умер сослуживец, полковник Гадонат. Жена у него детский врач, заведующий отделением. Это была исключительно порядочная семья. Он умер в возрасте 50 лет. И через несколько дней после смерти я зашла к ней проведать ее вечером после работы. И смотрю, у Тамары Александровны нарезаны куски ткани стопочками, квадраты, треугольники, четырехугольники, прямоугольники. Я говорю, Тамара Александровна, для чего вы нарезали? Татьяна говорит, Алексей, ну буду дочери делать одеяло. Одной сделала, теперь второй. Она мне показала это одеяло. Я в восторге стала от, этой, от этого изделия. И, вы понимаете, вот в тяжелое, трудное время потерять такого порядочного мужа и вообще человека потерять, имею серьезную очень работу из-за детским отделением большого городка военного, а вечером, чтобы не быть наедине с горем, она занималась вот этими лоскутами. Вот это пример мужества своего рода. И когда умер у меня сын, я вспомнила Тамару Александровну, у меня все ночи напролет я не спала, я занималась вот... Ласкутамі і до ко мене приходили знайомі і говорять Тетяна, як ти можеш в таке тяжелої время, у тебе такі ж роботи. Я говорю, а мені допомагає Господь, і дійсно, я чувствую його допомогу. Слід підкреслити, що Тетяна Баженова одна з небагатьох людей в Україні, яка серйозно займається ручною аплікацією у техніці клаптикове шитво. У доробку майстрині декілька сотень робіт. Це пейзажі, натюрморти, казкові мотиви. тематические коллажи, историчные сюжеты. Все они через разнообразностью материалов, оригинальностью форм и кольорових решений. Я когда начинаю работу, я прошу благословения, Господи, помоги. Кончила работу, я говорю, Господи, спасибо. Я чувствую помощь. И вот сейчас тоже мужа не стало, опять иголка в моих руках, и опять я создаю. Нові роботи. Зараз за це час я вже просто я этого не могла бы жити. На створення окремої картини майстрині необхідно місяць, а то й два, в залежності від складності роботи. Це дуже кропітка справа. Але ж і приємна, Тетяна Баженова використовує в своїх творах ніжні неяскраві кольори. І ще цікава деталь. сработать с тканью сложно. Почему? Потому что она же деформируется. И в одной и той же картине я использую разную фактуру. Вот соединить их очень сложно. Вот. Покрасить, предположим, если краской, можно перекрасить. А здесь уже не перекрасить, если перешито. Особенно очень сложно лица. Лица когда делать, вот вроде выкроешь нормально, все, а начнешь пришивать, где ты, где ты перетянешь. Вот, вот это самая сложная работа, это лица. Но я люблю все свои работы, где подсолнухи, это зарождение жизни. Идею мне подала одна молодая наша художница. Она фактически не считает себя художницей, но она очень хорошо рисует. И она ко мне частенько раньше заходила. И она мне иногда подавала идеи. Я благодарна ей. Мила ее зовут. А познакомились мы совершенно тоже случайно, со всеми случайно знакомлюсь. Вот, и она мне принесла эскиз вот этой работы. Но у нее эта женщина, мать, она у нее в красных таких маковых цветах. Ну, а я подумала по-другому. Ведь посмотрите, если взять подсолнух, прежде всего, я очень люблю желтый цвет, я близнец, люблю очень желтый цвет. А во-вторых, посмотрите, есть ли зарождение жизни. Семечко одно бросаем в землю а из него целый подсолнух, сколько вырастает. Я исходила, у меня еще философское есть мышление для, на этот счет. Не только то, что я воспроизвожу, я еще и думаю. И поэтому, прежде чем создать картину, надо ее еще и продумать со всех сторон. Перед тем, как створювати оригинальные композиции из в тканин, Татьяна Баженова спробувала сделать ковдры и подушки. І це їй дуже сподобалося. Першу ковдру присвятила своїй улюбленій онучці і назвала півень. Та ще й вірш про нього склала. До речі, майстриня пише вірші ще з молодих років, а тепер для кожної творчої роботи вона спеціально придумує свої оригінальні вірші. Є в доробку Тетяни Баженової цілі серії робіт: це такі, як пори року, міста, козаки, багато творів на дитячу та українську тематики. Чимало робіт присвятила Чернігову, адже любить наше місто на Десні, його архітектуру та природу. Майстрині особливо цікавить тема природи, тому серед творів часто можна побачити пейзажні мотиви та квіткові гами. Кожна із робіт своєрідна і неповторна. Тетяна Олексіївна розповіла нам про техніку створення своїх картин та про особливості клаптикового мистецтва. У мене дуже багато часу Идет на лоскуты, на чистку лоскутов. Понимаете, лоскутов мне очень много. Мне сейчас люди отовсюду и приносят, и присылают по почте лоскуты. Вы понимаете, у меня все, весь балкон завален лоскутами. Вот. И иногда бывает, что перекладываю все лоскуты, многие, а вот нужного лоскута, который бы сердце просил, нет. И, и приходится идти на сделку совестью. Приходить. Такой, который бы я не положила, если бы. Поэтому художник может перекрасить. Кто занимается кожей, может тоже исправить, предположим, перекрасить кожу. А у меня уже здесь ничего не исправишь. Уже как пришито, так и пришито. Здесь много надо. Я обычно, когда начинаю новую картину, Накануне не сплю. У меня с вечера один план. Утром просыпаюсь, у меня совершенно другое направление. Я часто удивляюсь, совершенно другое направление, что надо вот так, вот надо так, надо так. Вот. И я этот период, вот подготовка к новой картине, у меня какой-то, знаете, внутренний подъем и какой-то трепет в душе. Вот. Может быть, поэтому и люди чувствуют вот это. Все картины дорогие для Татьяны Баженовой, вони як дети. тому такие светлые, нежные и теплые. Не мол, казка і и небо добро. Не дарма ж так сворушают душу. Мне часто говорят, знаете что, что от моих картин идет добрая энергетика. Это я очень, и пишут, и говорят об этом. Я думала, почему мне такое говорят, и я пришла к такому выводу. Вот чтобы создать ткань, она касается сколько человеческих рук, сколько человеческих рук держит эту ткань, начиная от льна, поспосеять, собрать, увести и все эта энергия человеческих рук накапливается в ткани, а тем более сейчас ткани со всех со, со всего мира и все человеческие руки прикасаются к, этим, к этой ткани. И ткань накапливает ее. А другие человеческие добрые руки не выбрасывают эти ткани, остатки, обрезочки, а приносят мне. Понимаете? А я уже соединяю, делаю какой-то рисунок. И вот та энергия, накопленная от людей, на протяжении создания данной ткани она идет обратное отражение. У кожи такой теплоты нет и не будет. Почему? Я думала над этим. Ведь здесь добрая энергия, энергия человеческих рук. А кожа это, считайте, последняя агония животного. Мы носим кожаные вещи, все, но все-таки теплее в сице, и приятнее к телу. А вот кожаные вещи и я ношу. Но дело в том, что здесь уже агония животного. Здесь последнее его содрогание. Поэтому нет вот такой отдачи энергии. Слід зазначити, що Тетяна Баженова є дипломантом міжнародних всеукраїнських та обласних виставок. Декілька років тому їй присвоєно високе звання заслуженого майстра народної творчості – Вона бывает зі своими творами в разных закладах, организациях та установах, и всюду тякавляется ее творчеством. И вот стою я на морском вокзале, где проходила выставка все международные алые паруса, и подходит молодая пара парень с девушкой и обращаются ко мне. Вы знаете? Вот как так могло получиться, вот эту, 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 эту работу мы видели в Чернигове, в Институте региональной экономики, в библиотеке была выставка. И точно, вот эти работы были там. Как они могли попасть в Одессу на морской вокзал? А я говорю, дорогие мои, так это моя выставка была у вас. А вы что, Баженова? Вы знаете, как мне было приятно, это был такой колоссальный заряд энергии, такой, ну, такой отзыв. представляете, молодая пара, она была уверена полностью, что они видели эти работы. Значит, они очень внимательно рассматривали. Значит, это не напрасно, что я бываю в институтах, в школах. Значит, это не напрасно мой труд. Дуже вдячна майстриня всем тем, кто пометил ее творчую натуру. Особливости такого виду мистецтва, как печворк что стал улюбленной справою ее життя. Десять лет тому назад прошла моя первая персональная выставка в Чернигове. И организовала ее Алочка Наумова. Это центра, научно-методического центра, типа инструктора, по-моему, как-то она была. Она организовывала выставки. Она меня заставила сделать выставку. И я благодарна этому человеку до конца своих дней, и я часто вспоминаю об этом. Вы понимаете, когда сделали выставку, развесили все, и стал идти народ, и не просто идти, а очень большие массы народа шли на выставку и писали мне столько добрых слов, я была ошеломлена. Я не понимала, что, что происходит. А потом, и там я встретилась с Губарь, с Верой Владимировной Губер, это корреспондент газеты. И вы понимаете, она, я не знала, что она корреспондент, подошла ко мне, расспросила, мы с ней поговорили, вот. И она говорит, я вас напишу. Думаю, что она мне может написать? Видит первый раз человека, видит мои картины первый раз. Что она может написать? И вы знаете, она написала такую статью, я до сих пор без слез ее читать не могу. Это мне обо мне много писалось, очень много, много газет у меня есть, но это была первая статья. Вы знаете, она до сих пор у меня в, в сердце. Вот насколько могла вот эта корреспондент понять вот все это и написать так трогательно. Вот. Я очень благодарна Вере Губарь. А ось вот вірші Татьяны Бажиновой дуже оригинальні та цикави. Особливо зворушує поэзия, що відображає життєву стежину цієї багатогранної особистости. Жить моя, ты так быстро перемчалась, журавли уж пропели привет, Только в памяти прочно остались, Все тропинки мной прожитых лет. Вот костер свой зажгла и рябина, скоро в юго, а ей наплевать. Не страшит снеговая турбина, Сладкие ягоды станут опять. Так бежит ручеек нашей жизни. В миг весна распускает цветы, Летом красным созреют в ней кисти, Постепенно дозреешь да и ты. Ветер гулко гремит непогодой, Сыплет дождик и кружит листву. І з недюжиною злобій заботой в гості ждет, як і прежде зиму. Ну так що ж, приходи, дорогая, много в жизни і пришлось, Землю в югою ти содрогала, ну а вижить несе довелось. Серед роздумів цієї людини про сенс життя є багато і порад нам, сучасникам, на які необхідно звернути увагу. что особенно актуально у сегодняшний сложный час. Можно выжить, только помогая друг другу. Без поддержки друг друга выжить невозможно. И поддержки, конечно, государства. Если государство помогать не будет, если у, послед... у наших пенсионеров будут снимать последние наши гроши, как мы сможем выжить? Нам надо, чтобы о нас думали. Мы думали всю жизнь о детях думали о производстве, как восстановить это производство после войны. Ведь разрушенная совершенно была страна, и поднять ее на ноги здесь на, на большого ума и правительству надо было, и нам потому что мы верили в это, что мы обязательно все построим, обязательно все будет хорошо. А сейчас самое основное – нет веры. Вот это самое основное. Надо, чтобы у человека была вера, в завтрашний день. Если будет вера в завтрашний день. А сейчас пока это очень сложно. И все равно надо верить. И помогать друг другу. Без помощи нельзя жить. Любовь ⁇ это к людям. Это не делай плохого, ничего. Делай как можно больше доброго, чтобы ты мог сказать, что я человек. Понимаете? Надо действительно любить свой край. Но ну, как любить? не позорить, быть порядочным. Мне кажется, порядочность в любом деле должна быть. Какая, какой бы ты должность не занимал. Будь ты уборщиком, ты будь начальником, но ты будь человеком. Сдавалось бы, такие простые истины. А лишь самое на добром слове, на вере и любови и тримается весь цей свет. Тож побажаемо один одному частіше робити добро. Випромінювати любов і вірити в майбутнє, а в героїні нашої програми нехай буде добре здоров'я та народжуються нові, прекрасні композиції на радість людям.